Ну что ж, мы с вами находимся на третьем этапе Кубка России. Это финальные соревнования. По итогам 3 соревнований будет формироваться российский рейтинг. Собственно, он уже сформирован. А перед нами победитель 3-го финального этапа Костерев Олег. Мы хотим ему задать несколько вопросов. Может каверзных, а может простых. Попроще. Олег, как сыграл? Какая сумма мест? Какой в первый день, какой сегодня? Сумма мест 6. Вчера я был первый, сегодня всего лишь 5-й. Ну, это отличная стабильность, я считаю. Старались. Что ловил? Какую рыбу? В первый день и во второй, соответственно. Основная рыба это была окунь. Угу. После закрытия окунем, соответственно, если оставалось время, ловили судака, берша. То есть у тебя во главе угла стояла тактика там поймать 20 окуней во что бы ты ни стало, да. И только после этого, если у тебя освобождается какое-то время, ты едешь проверять там какие-то другие точки. Какие-то точки джиговые, которые менее стабильные. Угу. Какие характерные места, как ты искал окуня? То есть как бы что-то общее вот во всех местах было, либо ты просто, не знаю, там бросал и воткнулся в окунь? Ну, первый раз в жизни я искал окуня с помощью эхолота. Раньше по рельефу, вот эти соревнования первые, когда я ориентировался только на эхолот, потому что в этом году окунь стоял не характерно для обычных мест, то есть и, соответственно, приходилось искать нестандартные методы его поиска. То есть не на каком-то классическом для окуня рельефе, то есть там такие пупки грандиозные посередине, там рядом с фарватерными бровками, а вот именно какие-то небольшие закуточки, там перепады. Вот кстати, со скольки на сколько? Ну, основные перепады это где-то с 3 на 5 метров. Слушай, смотри, ты говоришь, ты искал окуня по эхолоту. Он тебе до какой глубины показывал окуня? Наверное, уже в районе 3 метров уже было 3 непонятно, метров он да? уже заканчивался. Он уже заканчивался, да? А до этого достаточно отчетливо можно было проследить, что это скопление некой рыбы. Да. Какой рыбы ты уже проверял приманкой? Стайная рыба, исходя из опыта, можно было его все-таки отличить от другой рыбы, и видно было, что это окунь. То есть... И много ты таких мест нашел с окунем? Ну, с окунем было найдено пару нормальных мест, остальные были с единичным окунем. Тогда объясни, как получилось так, что ты и в первый день поймал 20 и достаточно там крупных окуней, и сегодня тебе тоже удалось поймать 20 окуней, и ты ловил на разных точках, потому что вроде бы как одна и та же она должна была выбиться. Ну, я, во-первых, старался с утра больше поймать, потому что с утра чуть-чуть окунь ловился покрупнее. Ну и приходилось еще и калибровать, соответственно, то есть ловить больше, соответственно, меньшего окуня отсеивать. Но ты 2 дня ловил на одной и той же точке? На разных. На разных. То есть вчера ты полностью убил одну точку, полностью. А сегодня ты полностью убил другую точку? Да. А сегодня там, где ты ловил окуня, неужели вчера спортсмены не крутились, не ловили рыбу? Крутились, но я не видел, чтобы ловили. Но То я есть... и сам там пробовал, уже его не было. Все-таки у него была явно внутренняя активность, а потом уже можно было пробовать, и от этого там сильный результат не менялся, да? Скажи, пожалуйста, там сколько первых часов ты считаешь вот от старта, максимально высокая вероятность хорошо половить окуня? 2-3 часа? Вообще для окуня это целый день нормально, когда он в течение всего дня ловится, но на соревнованиях он активность проявлял первые 3 часа. То есть вот где-то 9 уже пограничное часов, время? Да, и уже тяжело было ловить его. Ладно, хорошо. 20 окуней тебе победу бы не принесли. Всему виной в кавычках берш, да, насколько я понимаю? Да, еще был прилов в первый день. А сегодня у тебя нет берша? Сегодня не было. Сегодня только окунь. Сегодня только. Бершовые точки ты искал, ты не искал берша, ты искал хорошие просто джиговые места, может быть судак, может быть там берш, может быть, берш, судак, там оказался Получился, что берш. Берш, да. И много у тебя мест было с бершом? Бершов 2 места было.
где, одно сработало, да. Где весьма вероятно было появление достаточно крупного берша, где был, зачетного, да, зачетный. От 25 сантиметров. Где были мелкие бершики, я даже туда и не вставал. То есть ты считаешь, что нет смысла убивать и ловить вот там 15-20 сантиметров? Ну там практически, не да, проскочит большой, да? Мало шансов поймать зачетного. Если он есть, там он ловится на первом-втором зачетный ловится. А если его нет, то мелочи можно целый день ловить. Ну а вот этот первый, второй, обычно этим все и заканчивается? Вот как ты вчера поймал? То есть, ну, после того, как заканчивается, соответственно, уходишь. Не, ну ты поймал, сколько ты поймал с точки? Пару. Зачетных? Пару бершей. А помимо них не зачетные были с той точки? Нет. Только вот эти два берша и все? Да. А горизонт ловли? Горизонт бершовый. ловли бершовый это порядка где-то с 6 метров. Вот так. Но не глубже 10, да? Нет. Ты вообще рыбу глубоко видел? Ну, то есть не видел, а ловил на тренировке, может быть, нет? Глубоко нет, потому что на воблеры даже судачки попадались на поверхностные воблеры. Понятно. Ну ладно, что ж, специально для Fishing Planet интервью вам давал Олег Костелев. Поздравляю тебя, Олег, с заслуженной победой. Спасибо. И присвоением звания мастера спорта России.